Привет, друзья! В этом видео мы поделимся новым простым способом, который позволит установить на MIUI 13 ключевые фишки из MIUI 14, в том числе новые виджеты, большие папки и даже того самого котика Тамагочи, без разблокировки загрузчика, root прав и компьютера. Так что не забудьте подписаться на канал и давайте начинать. Если вы уже смотрели наш подробный обзор MIUI 14, то наверняка знаете, что визуальные изменения коснулись в основном рабочего стола. Появились новые виджеты, расширяемые папки и супер иконы. С помощью простых манипуляций большинство этих фишек можно успешно запустить и на более старых версиях MIUI. Главное условие – это поддержка рабочего стола MIUI, причем неважно, с лентой виджетов он или с Google Discover. Так что смартфоны с Poco лаунчером очередной раз, к сожалению, пролетают. Первым делом нам потребуется сделать резервную копию данных рабочего стола. Необходимо это не только для того, чтобы обезопасить себя от ошибок, а именно благодаря бэкапу мы и будем устанавливать виджеты MIUI 14. Кстати, первым этот способ обнаружил индийский блогер с канала Technical Shubham. Итак, чтобы сделать бэкап, переходим в настройки системы и в разделе «О телефоне» выбираем пункт «Резервирование и восстановление». Открываем мобильное устройство и вводим пароль экрана блокировки, если он установлен. Теперь снимаем галочки со всех пунктов, раскрываем категорию «Другие данные системных приложений» и ставим галочку только напротив рабочего стола. Запускаем создание бэкапа, нажав на кнопку «Создать резервную копию». Бэкап рабочего стола готов. Следующим шагом нам потребуется скачать актуальную версию рабочего стола из MIUI 14, а также файл резервной копии, содержащий новые виджеты и папки. Найти все это вы сможете по ссылке в описании. Мы подготовили сразу два варианта резервной копии вам на выбор. Первая содержит только базовые виджеты и папки, а вторая дополнительно еще и 6 виджетов Тамагочи: котика, собачку, рыбку и растения. Поэтому второй бэкап весит заметно больше. Далее устанавливаем скачанный APK рабочего стола. Если во время или после установки у вас возникнут какие-либо ошибки, просто перейдите в настройки системы через центр управления и удалите обновление приложения «Рабочий стол MIUI». Теперь остается подменить бэкап с нужными нам виджетами MIUI 14 и восстановить его. Для этого открываем проводник, копируем скачанный файл резервной копии рабочего стола, переходим по пути MIUI, Backup, All Backup и, ориентируясь по времени создания папки, открываем самую новую, где и лежит наш недавно созданный бэкап. Вставляем скопированную резервную копию с заменой, то есть копируемый файл обязательно должен иметь идентичное название. И наконец, снова переходим в раздел «О телефоне» в системных настройках. Открываем пункт резервирования и восстановления, переходим во вкладку «Восстановить» и находим недавно созданную резервную копию рабочего стола и восстанавливаем ее. Если вы все правильно сделали, на рабочем столе у вас появится множество различных виджетов, большие папки 2 на 2 и 3 на 3 ячейки, а также динамические виджеты Тамагочи с животными и растениями, которым разработчики отдельное внимание уделяли на китайской презентации MIUI 14. Вам же остается теперь отсортировать все приложения и виджеты на свой вкус. Обратите внимание, что удалив какой-либо виджет MIUI 14, вернуть получится лишь повторным восстановлением бэкапа. Ну а если вы столкнулись с какими-либо проблемами или рабочий стол просто отказывается работать на вашей версии MIUI, откройте настройки системы из центра управления и в разделе приложений удалите обновление рабочего стола MIUI. А на этом все, друзья. Делитесь своим мнением о виджетах и папках в комментариях и не забывайте подписаться на наш телеграм-канал. Там, как всегда, вы сможете найти много полезного, в том числе и новые резервные копии рабочего стола с другими виджетами MIUI 14. Спасибо вам за просмотр. Пока-пока.